Евгеньевна, учитель географии второй квалификационной категории, участник рабочей группы муниципальной пилотной площадки по введению в ГОС на основном уровне образования. Вашему вниманию представлен урок географии в пятом классе по теме ориентиров. ОЛК «География. Начальный курс». Авторы и Бешаков, Сони. Издательство «Дрофа. Вертикаль. 2012 год». В настоящее время в связи с введением образовательного стандарта педагогическая деятельность учителя становится все более разноплановой и многообразной. Передо мной, как участникам пилотной площадки введения нового стандарта, стоит сложная задача освоения и внедрения в ВОЗ основного общего образования. Одним из требований стандарта является организация образовательного процесса на основе системно-деятельностного подхода которые способствуют формированию у обучающихся универсальных учебных действий. В связи с этим главной идеей предлагаемого фрагмента является демонстрация особенностей проведения современного урока в соответствии с деятельностным подходом, согласно которому соблюдены основные условия. Понятие материала ориентирование стороны горизонта, способы ориентирования раскрываются через способы, цели и действия. Способы и действия не сообщаются в готовом виде, а задаются в виде ситуации. Помощь зайчишке найти дорогу домой, обеспечивающих самостоятельный поиск и открытие способов. Применение способов и действий обеспечивается моделированием ситуации, определением сторон горизонта, способов ориентирования и конструирование прибора для ориентирования через групповую форму взаимодействия. Создаются инструменты, позволяющие соотносить полученный результат действий, динамичную цель, карта знаний, решение учебной ситуации. Знания о способах ориентирования не представлялись готовым готовом виде, а добывались самими обучающиеся в процессе познавательной деятельности. Спецификой современного урока является наличие целеполагания. Предлагаемый фрагмент представляет этап постановки темы и цели урока. Для этого в коммуникативной форме фронтальной беседе определяется, какие действия, какой последовательности и с помощью чего надо осуществить. Обучающийся научится ориентироваться, выбирать способы ориентирования, конструировать компас. Грамотная постановка практической цели каждого участника зависит от качества проведения мотивационного этапа, где создаются условия возникновения у обучающихся внутренней потребности включения в учебную деятельность. Хочу помочь дайчишке найти дорогу домой. В связи с тем, что мы работаем с детьми, которые обучались по старым стандартам, этап целеполагания для них еще является сложным. Работа ведется всего два месяца. На этом этапе целеполагание не заканчивается а завершается на этапе рефлексии учебной деятельности в конце урока, где соответствуются цели и результаты учебной деятельности, фиксирующие уровень усвоения. Приятного просмотра. Так, сегодняшний урок мне хотелось бы начать с небольшого фрагмента. Внимательно посмотрите, и потом будет задан вопрос. Нет. i Tá aqui. еще как? По солнцу. По солнцу. По да. Все могут ориентироваться еще. Может быть, вот, и, и людей, но, может, так. А есть, Хорошо, но это все мы называем местные признаки. Да, по местным признакам. Еще как? По местным признакам сказали по, по солнцу. Еще. すいません。 мысленно провести прямую линию и отложить на ней пять раз отрезок, равные расстоянию между двумя крайними звездами. Конец этого отрезка укажет положение полярной звезды, которая находится в созвездии с малой медведицей. Так, как нужно встать, на полярной звезде, если мы стоим лицом, то стороны горизонта как будут располагаться за спиной? За спиной у нас юг, мы вытягиваем, тоже вытягиваем руки. С лева у нас запад, справа восток. Справа восток. Так. Направление на полярную звезду и будет направление на север. Если встать лицом к полярной звезде, то сзади будет юг. Слева запад, запада, справа восток. Так, вот ну давайте сейчас с вами посмотрим. предметы сравним. А, ответ, насколько он был дан правильным. А так, для всех вот компас. Что нужно сделать? Нужно его положить на ровную поверхность и ослабить рычаг. Так, ослабили рычаг. Дальше что? И он будет показывать направление. Совместилось? Совместилось. Так, что мы сделали? Компас не, не ты, не, не. готов к работе? Да. Компас готов. западе. Так, у нас север, этот компас показывает туда, где, какое направление показывает, где у нас север здесь в классе будет. Север, где вы определили, где север? На дверь будет показывать север. На дверь будет показывать север, так. Окна вот у нас, значит, располагаются где? На юге. На юге. Так, еще что нужно было определить? Доска? Доска на западе. Магнит. Нужно намагнитить один конец иголки 20-30 раз. Так. Ну, она чтобы хорошо. Примагничивалась, да, иголочка? Сразу почувствуете. А вот если нет магнита, как можно приступить из положения? Кто знает место магнита? Знает кто-нибудь? Как намагнитить вещь? вещи? Какую-то? Потерять его. Так, если есть пенопласт там в лесу, если нет, мы можем что, чтобы а, стрелочка не вздонула. Кору. кору, да, можно кору деревья взять, можно какие-то щепочки взять, да? Просто надо надеть пенопласт на иголку. Так, одеваем. Так, вот эту вот стрелочку мы пополним. Посмотрим. Так. Нужно положить иголку на воду. И она должна что сделать? Нужно немного подождать, и она будет поворачиваться на север. Так, сейчас у вас на столе, посмотрите, лежат карты знаний. Вы, пожалуйста, их возьмите. Возьмите и, пожалуйста, оцените свою работу. Каждый оценит свою работу и работу. Оцените. Все подпишите фамилию и имя, да? И будем. Да, и самоприятно оцените. Оцените. Собственно, для нас есть ромб, между собой... Представленный ромб выстроен в соответствии с деятельностью метода получения и Имеет следующую структуру, которая представлена на слайде. На первом этапе организовано мотивирование обучающихся учебной деятельности, созданы условия для возникновения у обучающихся внутренней потребности в учении учебной деятельности. На втором этапе проведена актуализация ранее полученных знаний и изученных способов деятельности. На третьем этапе организовано пробное действие, выявлена проблема и причина затруднений. На этапе целеполагания определена тема урока, согласованы цели. Дети принимали активное участие в процессе постановки цели. Для решения проблемной ситуации была поставлена учебная задача, решение которой осуществлялось детьми самостоятельно и при работе в группах. Первичное закрепление осуществлялось обучающимся в группах. На седьмом этапе организована рефлексия по реализации учебной задачи. Проведена самооценка учениками собственной учебной деятельности, Соотнесены цели и результаты учебной деятельности. Каждым обучающимся зафиксирован уровень усвоения учебного материала. Содержание учебного материала соответствовало целям урока. Акцентировало внимание на практическую значимость полученных знаний. Организованные способы деятельности соответствовали целям урока, содержанию учебного материала, возрастным особенностям детей а также обеспечивали развитие них универсальных учебных действий, которые представлены в технологической карте. Цель урока достигнута. Уровень и способы достижения цели урока способствовали личностному развитию обучающихся, ориентации на успех и формирование универсальных учебных действий. В целом урок соответствует требованиям ГОСТ. Спасибо.